Костер. Вы видели когда-нибудь костер, что для себя горит, играя светом, и все свое прекрасное тепло в себе таит, не дав другим согреться? Трещат поленья весело внутри, и так красиво и приятно пламя. Вот странно, тот костер хоть и горит, но никого к себе теплом не манит. Так не бывает, скажете в ответ. Костер не может быть холодным светом, когда горит его чудесный свет, стоящие вокруг его теплом согреты. Да, жар костра нельзя сокрыть внутри, и в этом все его предназначение – дарить тепло, греть странников пути, храня его от холода смертельного. Не может человек, живя с Христом, храня в душе огонь Святого Духа, быть странным тем пылающим костром, не могущим согреть людские души. Пусть весело трещат слова любви, а речи очень правильны и ясны, но ложным светом тот костер горит, и не живет внутри Дух Божий святый. Нет дел, но только лишь слова, а свет – неоновый рекламный газ. Незримо страждет бедная душа, ведь вместо жара пепел в ней сейчас. Когда же человек живет с Христом, храня в душе огонь Святого Духа, горит он ярким, греющим костром и утешает страждущие души. Нет праздных слов, есть только лишь дела, а к ближнему любовь и сострадание. Хранить не просто в сердце Божий жар, нужны терпение, вера и усердие. Для Господа не бойся ты гореть, прими от Духа Божья это пламя, холодные сердца, чтоб обогреть. Не опускай любви Христовой знамя, а твой огонь, хотя и будет мал, но ближних искренне собой согреет. Они поймут, Христос твой идеал, и в Божью любовь тогда поверят. Аминь. Слава Богу.